Так, привет! Привет, дорогие друзья! Сегодня у нас на распаковочке еще одна очередная посылка с Китая, с Алиэкспресс. И здесь, скорее всего, лежат очки велосипедные, солнцезащитные. Значит, посылка шла в течение где-то двух недель. Трек номер не отслеживался, естественно. Ну как она упаковывана, все заклеено. Значит, все она пустая. Вот такие вот очки велосипедные. Одна душка в полиэтилене. Вторая душка почему-то без. Значит, в общем, такие прикольные очки. Значит, душки, смотрите, мягкие. Вот они совершенно спокойно гнутся. Вот эта часть у них прорезиненная. Здесь, естественно, пластик. Сами стекла пластиковые, но, э, ну, судя по качеству все их одену, Слушайте, держится очень даже достойно. Ну, запах такой небольшой присутствует, но как бы за эти деньги, которые за них просят, за них просят там в районе 100 там с небольшим рублей, это, мне кажется, очень даже достойные очки для тех, кто любит кататься, заниматься велоспортом, да и просто для людей, которые просто хотят вот ходить в подобных спортивных очках. Значит, здесь есть вот символ, что якобы это очки как бы антиударные, да, то есть по ним можно якобы бить молотком, и они не колются. Но это, скорее всего, означает то, что они не то, что не колются, они просто, ну, как бы сам материал не раскалывается на мелкие части. И вы, если произойдет какой-то там какая-то авария, то вы просто не порежете себе лицо этими стеклами. Вот я думаю, скорее всего, это имеется в виду. Ну, я говорю, очки достаточно крепкие, замки у них сделаны достаточно хорошо легкие комфортные удобные поэтому все те кто хочет приобрести ссылочка будет снизу всем удачи